Мы сейчас находимся в нашем столичном Астанинском международном аэропорту, и с нами руководитель пиар-службы Науат Айтуганова. Мы поговорим об очень интересном и серьезном вопросе, который касается всех казахстанцев, которые пользуются авиауслугами. В социальных сетях выходит очень много рекламы в последнее время, где от имени нашего столичного аэропорта казахстанцам предлагается приобрести, купить утерянный багаж за 1060 тенге. Проваливаясь по ссылкам, человек доходит через анкетирование фишинговой ссылки, и там необходимо вбить данные своей банковской карты для того, чтобы оплатить утерянный багаж, и он будет доставлен на дом как покупка. А вообще, как обстоит дело с утерянным багажом вот в нашем столичном аэропорту, и что происходит процедурно, и что происходит, если владельца багажа не нашли, продает ли аэропорт этот багаж? Начну сразу с самого главного. Аэропорт Астаны никогда не продает багаж. Такой процедуры нет и быть не может. И все, что распространяется в социальных сетях, это ложь. Утерянный багаж, он хранится в аэропорту на складе хранения 30 календарных дней. Если более 30 календарных дней, мы не утилизируем, не продаем, а отправляем в первую точку отправления. Мы можем отдать багаж, если человек предъявит документ, удостоверяющий его личность, тогда да. И можем также дополнительно задать вопрос, что имеется в этом багаже. Вернемся тогда к этой ссылке. Да? Человек заполняет эту ссылку, раскрывает свой секретный код, в том числе на обороте карты, и все, его карта становится открытыми. Мошенники могут совершить с помощью этих данных интернет-покупки, лишить человека денег, которые находятся у него на счету. Да. Вот, поэтому кликать эти ссылки ни в коем случае нельзя. А если вы уж кликнули эту ссылку и заполнили данные своей банковской карты, то вам необходимо ограничить интернет-покупки и перевыпустить как можно скорее вашу банковскую карту. С нами руководитель пиар-службы Науат Айтуганова, руководит пиар-службой Международного Астанинского аэропорта, нашей воздушной гавани. Большое спасибо вам за интервью. Спасибо.